Кредит кредитує бізнес під 4,44% річних у доларах США. Що ми з камери, в принципі? Таганрог зустрічає грудень місяць. 1 грудня на календарі понеділок традиційне воєнне заведення з військовим експертом Романом Світлом. Пан Романе, вітання! Слава Україні! Героям слава бажаю всім здоров'я! Пане Романе, заявлено, що довгий Нептун вдарив по Таганрогу? Загалом за останні дні це вже не перше влучання саме на цьому напрямку. А нептуни почали частіше залітати саме в до Таганрогу до Новоросійська. Наскільки можна констатувати або стверджувати, пане Романе, що в Україні ці довгі нептуни вийшли на якесь виробництво, що їх можна застосовувати регулярно для ударів по території Російської Федерації? Государственное предприятие, конструкторское бюро «Луч», которое выпускает ракету «Нептун», уже третье поколение, это как минимум, хотя там есть несколько модификаций по типам наведения, выводки самонаведения, оно уже давно вышло на серийное производство. Ракета просто не дешевая. Почему? Потому что высокоточная, есть, есть определенные системы наводки, донаводки на цель без участие РЭБа российского, то есть они сами там выполняют задачу, там практически искусственный интеллект работает, машинное зрение это как минимум. То есть да, да довольно-таки сложная машина, потому стоит дорого. Вот свист, допустим, который мы слышали в видеоряде, это как раз свист турбореактивного двигателя. То есть там толковые наши движки. Базовая ракета в свое время была еще старая советская р 35 р 35 и уже на ее базе создали хорошую ракету. Несколько модификаций дала возможность ей доставать все больше, вернее, все дальше и дальше вглубь противника. Вот сейчас есть, ну, по крайней мере, в информационном потоке ТТД уже до 1000 километров они могут добраться. Эти, эти ракеты с уменьшенной, конечно, боевой частью, почему же топливо Двигатель может идти несколько часов, ему все равно по большому счету, если он уже запустился несколько часов может проработать. Главное топливо топливо можно доливать за счет уменьшения боевой части, поэтому некоторые нептуны с уменьшенной боевой частью за счет, конечно, топлива. Вот тут -то регулируют инженеры и вот это попадание, допустим, высокоточное попадание по цели. По, по, российской, говорит о том, что ну, если у нас будет достаточное финансирование, не будет воровства, коррупции, то мы можем выйти на серьезный объем. Сейчас объем по производства Нептунов, ну, исходя из, по крайней мере, количества их применения, где-то от 50 до 100 в год. Это мало. То есть это, это количество должно производиться в месяц. Потому нам надо как минимум на порядок увеличить производство этих ракет. Еще раз повторюсь, ракета дорогая дешевая, но ее удешевить можно, если будет масштабировано производство, то есть поставлено на серьезный поток, но вряд ли это в Украине возможно. То есть, скорее всего, надо будет выносить, если оно уже не вынесено за пределы Украины, и там дальше производить эти ракеты. Неплохая база для крыла-то ракеты. В принципе, по большому счету, ракет малой и средней дальности уже можно, ну, других модификаций даже не производить нужны ракеты большей дальности, уровня средней, это там 3-5 тысяч километров, но это оптимальный вариант уже не крылатую ракету делать, а лучше баллистическую на жидком ракетном топливе. Пан Роман, також в Дагестані було гучно, каспійське летіли добрі гарні дрони. Ось є кадри. Як невдала робота ребо російського відправила безпілотник в будинок, заявлено, пане Романе, що били в каспійську по заводу точної механіки. який займається, серед іншого виробництвом навігаційних комплексів та приладів для надводних кораблів та підводних човнів, а також там є дах дизель, основні напрямки діяльності морської та підводної зброї для військово-морського флоту. Российской Федерации. В Каспийском море у россиян развернута так называемая Каспийская флотилия. Она да меньше, чем Черноморская, но тем не менее там есть несколько катеров с ракетных катеров, которые могут запускать те же калибры. Для нас они опасны, потому что даже с Каспия запущенные калибры часть калибров могут дойти, ну как минимум до центра Украины. То есть это это уже для нас опасность. Второе, Каспийская флотилия, ну, малые, по крайней мере, корабли, которые могут проходить по Волге, Волгодонскому каналу, по Дону и заходить в Азовское, Черные моря. Они используют Каспийскую флотилию в качестве отстойника такого для черноморских некоторых кораблей и в качестве ремонтной базы. Поэтому нам для того, чтобы полностью потушить возможность российского Флота работать в морях. Нам надо работать по трем морям: по Каспийскому морю, по, даже по четырем Азовскому, Черному и Балтийскому морю. Потому что по, по определенной сетке каналов, рек они с Балтики могут забрасывать да, те, же, те же малые катера, могут перебрасывать в Азовское, Черное и Каспийское море. То есть у нее сеть, сеть рек довольно-таки развита. Помимо того, что надо добираться до Каспийского направления, надо добираться еще и до шлюзов, допустим, того же Волгодонского канала. Добивать их надо, чтобы они не могли между Волгой и Доном шастать, потому что это в основном идет боеприпасы, топливо, кстати, этими каналами. Но ее, я уже говорил, перебрасываются в том числе ракетные катера, включая сами ракеты по водному пути. Естественно, все прибрежные постройки, ну, имеется в виду прибрежные или транскаспийские транс определенные территории, они используются россиянами, Дагестан в том числе, используются россиянами в качестве военной, такой, военной, производства военной техники, обслуживания, производства. Вот начали ходить и туда, в том, и, и туда уже начали добираться, это уже Восточный Кавказ начали добираться туда наши дроны. В основном заходят со стороны моря, как мы и говорили, очень правильный подход, потому что над морем практически у россиян нет возможности перехватывать наши беспилотники, особенно когда они идут на предельно малых высотах, у них просто нечем их видеть, а их просто не видят. А естественно, после того, как выскакивают на побережье, проходят ПВО прибрежные, то есть береговые установки российские, дальше уже выходят на Северный Кавказ, а там уже конь не валялся, называется, вплоть до Каспии. Ну вот достали и туда. До этого были удары по Чечне, ну то есть не по Чечне, а по Кадырии пока, по крайней мере, Чечне она еще встанет в ближайшем будущем, я думаю, Ичкерии, по крайней мере, Чеченская республика Ичкерия. А пока по Кадырии, а теперь уже добрались и до Дагестана. Панорма, якась біда твориться з тими танкерами, які відвідують російські порти. От ми з вами напередодні говорили про, фен... про феноменальну роботу служби безпеки України Василя Малюка. Тепер, от ще один танкер, якимось дивним чином почав тонути ось він на цих кадрах. Що цікаво, що він буквально недавно заходив в російський в російський порт тамань. Якщо говорити загалом про порти Росії на Чорному морі, а вони працюють цілий рік, бо не замерзає вода. Вони найпотужніші. То на вчора було повідомлення, пане Романе, що в новоросійську не приймається жоден танкер, тобто немає відвантаження нафта. Відповідно, немає надходження нафтодоларів до путінського бюджету на сайті ГУР, по крайній мере, по нікотрим їх каналам є цілий список тих танкерів, которые працюють в режимі. серого флота российского, перевозят российскую нефть, нефтепродукты темные, светлые, и потому для, допустим, того же Главного управления разведки, для всех конфидентов этой разведки, плюс неравнодушных, это такой себе сайт мини-миротворец, я бы так сказал. Ну а реально, конечно, продолжается операция ликвидация, которая масштабируется, расширяя географию с одной стороны, и с другой стороны она работает не только по российским головам, которые были непосредственно, принимали участие в терроризме на украинской территории, а еще и выполняет задачу по уничтожению механизмов переброски российской нефтянки, но вот реально это, конечно, накачки российской экономики и нефтедоллара. То есть уничтожение всех танкеров, которые были хотя бы один раз замечены в перевозке, российской нефти или нефтепродуктов и дали возможность российской экономике, российской военной машине получить валюту, они будут уничтожены разными механизмами. То есть это внутренняя диверсионная работа, это внешние удары, как мы видели в районе Турции, хотя там большой вопрос по выполнению задачи, потому что ну, по большому счету после удара россиянам, до этого был удар российскими дронами, ракетами по турецкому газовозу в районе Одессы. Ну после этого, я думаю, турецкие спецслужбы тоже как-то участвуют в противодействии. Они любят зеркальные удары в этом смысле. А мы можем прикрыть какого-то, пожалуйста, работайте, топите все российское, все, что там плавает, все это российское. Ходят настоящие моряки российские плавают. А потому топите с большим уроном для российской экономики. Нам поможете, да и всему миру в том числе. Пане Романе, Бродній-Мадяр, свої безпілотні систем продовжують е гасити територію Російської Федерації. До чого я це водо. От вчора ми горлам удари по Білгородській області. Там три підстанції на 330 кВт були уражені, і залі губернатор Білгородської області каже, що там страшене ЧП і немає світла. Також були удари по Краснодарському краю, і ось є е е е підстанція. Вона знаходиться в е е Трудобіліковському. Це недалеко від до речі новоросійська. Пане Романе, заявлено, що такі удари по підстанціях також впливають на роботу ребів і ППО ворога. Наскільки це відповідає дійсності? Наскільки підстанції наскільки від підстанції залежні от радіоелектронна боротьба росіян і їхня протиповітряна оборона? От Є Мадіар нефтепровод «Дружба», лично йому подарую цю саму каску пожарника. Вот что гасить ему надо, причем могу расписаться даже, полковник Свитон. А вот реально, ну, дружба как качала, так и качает. Ну, уже вроде бы и эта бабка должна быть, ну, сдохла ж бабка, али баб, а бабка это уже сдохла, -то писал, да, то есть ее уже убрали. Ну, отработайте по дружбе, ну, сколько можно. Потому что эта алибабка, бабка, ну, на, на шептала за все время своего существования, как минимум обеспечила безопасность Москве. Новороссийскую к дружбе, ну, то есть слишком много. Эта бабка шепотуха на себя в свое время брала. Ну, все сдохло. Забудьте за него, вычеркните. Ну там пусть антикоррупционные органы там занимаются, но реально это можно работать. По-новороссийску же начали работать. По Москве ну пока нечем. А бить можно сейчас только либо баллистикой, либо большим количеством беспилотников. Но это очень большим, потому что нет тогда смысла их лучше по работать по нефтянке по российской, по энергетике российской, вот как Мадяр отработал по Краснодарскому краю, да, по ПЭСам однозначно надо отрабатывать, по станциям, которые, ну, что такое станция такого уровня, то есть это большие трансформаторы с определенной электронной, начинкой, потому а трансформатор это сотни литров масла, если хорошо попасть, гореть будет долго, дымить будет долго, такая же самая, примерный эффект, как и от уничтожения нефтебаз. То есть, если любят информационный повод, то есть видосики наснимать, по крайней мере, то можно в этом смысле еще и тут положительный момент получить. Потому Мадьяру куплю сегодня обязательно, или где-то на у меня есть, кстати, друзья в МЧС, попрошу каску, и Мадиару мы как-то покажем, и мы чисто под дружбу. Вот отработает дружбу, все, каска от нас. Пане Романе, гурівці гарно відпрацювали на тимчасово окупованих територіях разом із рухом опору на біля Бердянську. Що відомо, вони вчора продемонстрували відео, як відпрацювали по Ахматівцях. Ось ці кадри кажуть, що кадирівці, Ахматівці, вони що не дивно барижили на диспалеві, і от якраз біля цистерн вони було їхні скупчено. Було два вибухи, і ліквідували. Я так розумію, хороший офіцерський склад ворога. Також продемонстрували гурівці відео, як вони в Бердянську знову ж таки ліквід. роз Я так разумею, пане что вот эти вот такие нестандартные самодельщиные действия на темпестовых территориях так нормально бьют по рядах ворога. Да, почему? Дело в том, что так, такого рода действия надо распространять, в том числе и на некоторые внутренние проблемы. Это же о чем мы сейчас говорим? О том, что как отработало Главное управление разведки под задачу антикоррупционных органов. Уничтожили кадыровцев, коррупционеров, по большому счету, разборыжили значит, коррупция в чистом виде. Вот так надо отрабатывать коррупционеров. Именно в таком режиме, даже если они убежали куда-то там в Израиль или еще куда-нибудь. Вот это, вот это настоящая работа главного управления разведки. Нанесли урон государству. Ну, все, полетели на суд Божий, раз на наш суд являться не хотят всякие там миндичи, фламиндичи, эти цукерманы всякая эта шушера в чистом виде, которая на нас налетела, практически, практически оккупировала изнутри Украины. А потом бегут все в Израиль. Ну, потому что Израиль же своих не выдает в, в, это, в, этом случае. А сейчас он вообще от, от того же Нетаньяху уже просит президента Израиля просят его помиловать за коррупцию, ну, то есть у них это просто клака конкретно Израиль. А как до них добираться? Если они на суд наш появляться не хотят, значит, надо отправлять на суд Божий. Операция ликвидации, которая должна, опять же, должна быть узаконена у нас. Это не то, что там терроризм лечит. Надо провести определенные изменения в законодательство, то есть проводить суды без их участия, причем ввести смертную казнь за коррупцию. Я уже сколько раз об этом говорил. Во время боевых действий коррупция должна быть приравнена к мародерству и госизмене, и введена смертная казнь. А потом приняли решение, приговорили к смертной казни, допустим, Фламиндича вместе с Тукерманом, а потом Главное управление разведки Вон специалисты есть, видите, как с коррупционерами борются, с ахматовцами, которые обворовывают российское государство. Ну, мы же за борьбу с коррупцией, ну, значит, и там будем работать. О, вот так треба підходити тому вопросу. Нагадаю, нашим глядачам, друзі, підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, запитуйте, будьте активними. І в описі до нашої розмови, звичайно ж, є посилання на телеграм-канал. Мі де я оприлюднюю відео, яке ми не можемо показати. На жаль, в YouTube. Це ліквідація ворога. І, от, Мадяр завчора показав прекрасні кадри там цілий трилер, як нищаться на покровську Росіяни. Також нагадую, що збираю на автівку для наших прикордонників. Ось QR-код. это пятый загин, на пеночи працюють хлопцы и девчата, им нужен этот автомобиль. Друзья, подключайтесь. QR-код, кто сколько сможет, малих, великих, донатів не буває, є лише допомога кожного дня нашим силам оборони України. Хто задонатить 200 і більше гривень? Автоматично бере участь у розіграші iPhone новенького 16 на 256 гігабайт пам'яті. Пане Романе, якщо говорити от про вчорашні переговори, ну треба згадати, це делегація на чолі з Уміровим і кислицею. Відвідали США, де були на зустрічі. До речі, є кадри прекрасні. от кислиця заступник міністра е е, законодавних справ продемонстрував. Сидить. Вітьков садить сидить Марко Рубіо і сидить Кушнір. Це один дипломат і два бізнесмени вирішують, хочуть вирішити долю України. Що цікаво, похвалив дипломатично кислиця Рубіо і Кушніра. А про Вітькофа не згадав. Але найцікавіше в вострій пане Романе, Пишеш наступне, Я так вже об'єднаю в одне запитання: що намагалися американці схилити нагнути українську делегацію аби погодитись на вихід з Донецької області. Натомість представник сил безпілотних систем підопічний Роберта Бродні-Мадяра, який працює на покровському напрямку, каже, що м, якщо буде наказ військово-політичного керівництва покинути Донецьку область, то швидше за все самі бійці цього не зроблять. Бо кажуть, що не за це наші оборонці кладуть свої життя і стоять на обороні України, аби просто покидати свої території. Відкав, Куш, Кушні Рупитаються наклоніть правильно. Тока чому наклоніть капітуляції? Так вони вже наклоніли. борются они с ветряными мельницами, вбрасывая специально какие-то пункты, которые точно не пройдут через украинскую конституцию по, по разным позициям, потому что ее просто менять невозможно. Там натовская какая-то, э, моменты ограничения э, тех же вооруженных сил или там вывод из наших территорий с какого перепугу, 111 статья Уголовного кодекса в чистом виде, если кто-то пойдет на, это, на эту тему по поводу вывода. Ну, то есть, ну, они с ними борются. Ну, то есть, баруны такие, мама не горюй. Потому ничего хорошего в этих контактах нет, это однозначно. Не в самом треке переговорным тоже, то толку от него никакого, кроме как, особенно с точки зрения россиян, потому что они почему втягивают в эти, в эти треки, для того, чтобы можно было как-то где-то поддавить, что-то где-то раскилишивать. но почему-то израильская мафия они вечно продают какую-то проблему. Они сначала создают эту проблему, а потом ее продают. Причем, чем опасна эта мафия наш израильская, она прорастает во всех властных коридорах. Первая это Москва, что в основном основная это как раз Россия. То есть основная это как раз московская израильская мафия, которая все эти Абрамовичи, Ротенберги, Медведевы, Мишустины, Ковальчуки, вся эта шуша, которая сейчас руководит Россией, пытается руководить, казахский каганат, восстановили через тысячу лет после того, как наш Святослав их там порушил. Они с низовью Волги пошли в верховье Волги, уселись в Москве. И вот сейчас пытаются разрулить ситуацию, в которую сами влетели. Не, не, не поняв души украинского народа. Да не будем мы сдаваться. Украинские казаки не сдавались и не сдаваться не собираются. Все эти алибабы, 40 разбойников, все эти миндичи, цукерманы, все эти витков и абрамовичи, и кушнеры пойдут по курсу русского корабля вместе с Мнетане, с первым этим мафиози который еще и за, за замутил войнушку на ближнем востоке для того чтобы остаться в, во власти остаться во власти им самое главное все это шуши и вот они пытаются везде это пролезть главное нам четко понимать что нам надо нам надо в данный момент стратегически выдержать определенное время то есть для того чтобы развалить российскую довести до самороспуска российской федерации без развала российской империи, Ну ні, міру, нічого остального. Романе, по Покровському напрямку на сьогоднішній день, на 1 грудня. Що відомо, от виводу я карту кажуть, наші бійці наступне: що є серйозні проблеми в росіян. В напрямку на дорожні дорожнього знаходиться воно над родинським і красним лиманом. От ми бачимо Дорожнє, неканорівка і це хід на добропілля. Що кажуть наші сили оборони? Що є поставлена задача росіянам. В одному напрямку протискати дорожні, але є проблема, тому що в дорожньому на самому пункті немає жодних фортифікацій, укриттів або інших якихось е, споруд, де можна сховатися, і величезна кількість росіян-окупантів там просто таким не доходять. Але тим не менше, далі намагаються далі пруть, тому що є указ. А по мирнограду. Кажуть, що підтискають з півдня, намагаються з півдня підтискати і звужувати південний напрямок. Загалом, як можна зараз оцінити ситуацію на покровсько-марноградському напрямку, і наскільки вона є важкою? Ну, там зараз дві проблеми. Перше, росіяни намагаються все-таки виходити на Грішина, для того, щоб відрізати по широкій дугі відрізати сам Покровськ. Це проблема для Покровська. Поэтому сейчас достаточные силы туда перенаправлены, спецслужбы там работают именно по, по Гришина. Но сложная ситуация, реально сложная. Под покровом низкой области, тумана, там большое количество россиян пытается проползти, продавить. Это для Покровска проблема, а вторая проблема для Мирнограда. Все-таки не удалось нашим войскам выдавить россиян из Родинского и из Красного Лимана. И они сейчас со стороны Красли... Красного Лимана взял, взял под контроль часть Родинского, по крайней мере, пытаются выходить сразу на Покровск, в сторону ЖД вокзала, и отрезают Мирноградский границы. То есть продолжается попытка россиян все-таки взять в полуокружение, окружение сначала Мирноград, ну и там дальше по Покровску тоже проблема. Поэтому не решили вопрос, не решили. Решили вопрос по северу, там зачистили, вот апостол докладывал о том, что зачистили э, по проблему, связанную с Доброполем, но проблема с Покровским Леноградом еще не решена однозначно, и стабилизации там никакой нет, то есть за счет большого количества личного состава под прикрытием погодных условий, россияне пытаются просто телами забросать, проломить наш, наш Укрепрайон и попытаться взять полное окружение мирноградских границ. Потому в ближайшее время, вот, в, в, в течение недели надо принимать какое-то решение. Либо усиливать это направление в районе Родинского Красного Лимана, либо выводить ребят из Мирнограда. И удерживать тогда уже только покрос. Но опять же, это решение за генштабом и за командирами оперативного уровня. То есть получится у них или нет. Пані Романе, турецький дрон Кезіляльма першим у світі застосував ракету повітря-повітря середньої дальності, е, наскільки це є прорив? Я пригадую, ми з вами колись розмовляли і ви казали. На жаль, що відходять е, пілоти вже на другий план? От скільки наскільки зараз важливо буде оця безпілотна авіація? Ну і те, що Кезіляльма першим у світі запустили ракету повітря-повітря. Да, года три назад мы с вами говорили о том, что как бы мне не было больно об этом говорить, но впереди пилотируемая авиация, наверное, перспектив никаких нет. То есть будет беспилотная авиация, в том числе тяжелых беспилотников. Вот Кизилельма – один из таких тяжелых беспилотников. Практически самолет с управлением и искусственным интеллектом. Там есть определенные зачатки, по крайней мере, софта сейчас на данный момент. Значит, развиваться будет это направление под управлением, естественно, Пока еще наземных пилотов, которые ведут этот, этот дрон. Но уже выполнен первый пуск ракеты средней, средней дальности. Это ракеты хорошие, кстати, турецкие ракеты. Где-то от 50 до 70 километров они по дальности могут работать. И уже подтверждено именно уничтожение этой ракеты, запущенной с этого дрона то есть практически можно сказать, этот дрон уже готов выполнять задачи как минимум нескольких нескольких позициях многофункциональных истребителей, то есть он уже может работать как перехватчик, раз ракету использовал воздух-воздух, может работать в качестве бомбардировщика и от того же штурмовика, уже он работал по земле, ну то есть это не проблема вообще, то есть ракеты или авиационные бомбы сработать по земле, вот, а проблема была, как точно перехватить и выполнить наведение на больших дальностях на воздушную цель. Выполнили вот это первый полет, причем чем важен именно этот дрон, почему мы постоянно про него говорили, мы несколько лет с вами про него говорили, это еще в самом начале, как только они саму тему запускали, важно было как раз туда толковый, ну наше участие важно туда можно было поставить толковый двигатель. На этом двигателе я пролетал полторы тысячи часов. Налет у меня на этом двигателе, двигатель АИ-25 ТЛ. В этом, в, этом случае АИ-25 ТЛТ, он чуть модифицированный под Кизелельму. Этот движок несколько десятков лет, больше 40 лет, стоял на самолете Л-39, учебно-боевом штурмовике, вот на котором летал курсант, учился в свое время до этого, он стоял на Як-40, этот движок. То есть очень хороший двигатель. Его произведено этих движков несколько тысяч двигателей произведено. А у нас уже руку набили за полсотни лет на этом двигателе. То есть его на раз, два, три производят и в режиме беспилотника, ну имеется в виду двигателя для беспилотника. Он хоть он, он он дешевый, но он очень надежный. Очень у меня полторы тысячи часов налета ни одной поломки не было ни одной. То есть отработал, ну понятно, не один двигатель вообще просто отработал очень хорошо. Вообще в полку один раз только остановился движок, у Валика Люлева сел на кукурузное поле, так это за сколько, за больше, чем десяток лет. Потому вопрос по подвижку был правильно поднят, поставлен, и наша команда, войдя в контакт с турками, создали отличнейшую машину. И вот это и есть будущее. Причем в этом будущем мы участвуем, здесь это очень важно, мы в нем участвуем. То есть это кизелей, такая Украина турецкая разработка. И если они появятся в достаточном количестве у нас, российская авиация близко не подойдет к линии боевого соприкосновения. Больше скажу, если найдем способ, допустим, а мы его уже нашли. Это наши беспилотники раз заходят, там доходят, чуть ли не до Урала сейчас, то а этот беспилотник, он три часа в воздухе висеть может. Ну, там все зависит опять же от топлива. То есть по большому счету на определенных скоростях он и за Урал перевалит. А это значит, может, сможет валить практически все российские самолеты, включая ту 95 и ту 160, которые будут выходить на пуски ракет Хасту-1 по нашей территории. То есть это очень широкие возможности для авиационной компоненты. Это та как раз компонента, о которой мы тоже с вами четвертый год говорим, то есть как только мы станем на крыло по полной, вот как раз за счет беспилотников в том числе, российская авиация просто уйдет в небытие, я бы так сказал. Пане Романе, дуже дякую вам за це зведення. Нагадаю глядачам, сьогодні 1 грудня, понеділок. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, прокоментуйте, запитуйте. Реагуйте в коментарях, дуже багато. Ви пишете з усіх регіонів. пишіть, звідки ви нас дивитеся. Ну і звичайно, діліться нашою розмовою. В описі до цього відео є телеграм-канал, де можете більше переглянути, як працюють наші сили оборони України. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних зведеннях.